Привет, ребят! И вы на канале Варюшка ТВ. И сегодня мы с моим братом будем открывать мега. Такие не мега слаймы, такие классные слаймы. Вместе с моим братиком. И мы их будем даже надувать. Да. Master of Slimes. Вот такие у нас слаймы. Варюш, дай покажу ребятам твой. Блестящий. Master of Slimes. Вот такой вот розовый, блестящий. Упаковка. Это не Упаковки. Нет. Розовые звезды. Ягодный слайм. Вот. С блестками. Вау, сколько блесток. А какой мой слайм? А твой сейчас посмотрим. Чумничка. Газированный графит. Ого, я люблю такой. Классные вообще. Такие веселые слаймы. Итак, давайте, открывайте. Ты можешь давай помочь? Да не. О! Смотрите, это остается на крышечке. Просто такой слайм. Помочь? Да, я помогу. Да, только сама монстрика, не надо. Тут монстрик не отдирается, ребят. Что ты переживаешь? Давай помогу, Варюш. Нет. Да, так я сам хотел. Знаете. Так. Давайте их откроем. Вау. это Дай желе покажу ребятам. Скорее, скорее. Вау, как он блестит. Блин, как пахнет. Вот такой вот слайм. Ягодный пахнет. Ой, Вот вот такой слайм у нас. Классный просто. Мам, На, Варюш. понюхай, он колой пахнет. А это просто классный. Смотрите, ребят. Кока-колой пахнет. Да, Черный. Итак, Понюхай. Классно. давайте посмотрим Мне нравится, поближе. мне нравится, понюхай. Доставайте. Так, Варюш, дай Все, посмотрим. понюхай. У тебя комната пахнет. Прям малиной пахнет. Обалдеть. Да, я люблю малинку. Итак, ребят, мы уже достали наши слаймики. Смотрите, как мой тянется. Обалдеть. Они такие громадные. А мой вот так падает. Покажи, ребята, можно я? Смотрите, черный, кола не черная, такая, как чай. Давай поближе посмотрим. Сначала давайте... Я вижу цвет через мою кока-колу. Давайте сначала братика покажем. Спасибо, спасибо. Какой слайм. Че его жрякаешь, как бешеный, смотри. Смотрите, как он тянется. Да я сам хотел показать. Я не поняла, это мой канал или вот. Ну ладно, не будем сейчас спорить. О, Вот такой так вот. Ты неправильно потянул. Он колбасой. Вот, смотрите. Ой, Давайте мой. Итак, вот Варюшкин супер слайм. Мой вообще-то не жесткий, как его. а мой И тоже Тимошкин. А мой зато тянется нормально. Ну да, такой тянучий. А мой тоже нормально тянется, да, мам? Ну такой у тебя погуще такой. Да, я не люблю, когда... Ребят, давайте их надуем трубочками. Ну, трубочка достаточно хорошая. Да. Эй. Ё. Давайте мы ее достали. И что, ты сейчас хочешь надуть большой-большой пузырь? Ну что ж. И он у тебя получится? Итак, Варюш. Эй. Он не дуется. Эй! Жижа. Поняла. Вот, смотрите. Давайте надуем вот так. Вау, классно. Стойте. А мой? Мам, а мой? Ничего себе.
с помощью носа. Сдулся. А Прям мой? колой с малиной пахнет. Как малиновая кола получилась. Да, есть По такая. запаху, да, Варь? Да, есть такая. Варь. Ну, слайм, Итак, а теперь давайте... Я сам. Дай Тимошке, Варюш. Да он не может так. Я могу. Давай, Варя тебе покажет. Да я сам. Не драться, только не драться. Давай, Тимош. Ребят, давайте еще потом в конце видео мы... Давай тут. Давай, дуй, давай. Мы с Варей держим, а ты дуй. Давай. Вау. Ну дуй ты нормально. У меня вся прилипла. Да надо слайму все обратно. Что Давай. ты нервный? А я видела, знаете, как делают? Сейчас, секундочку. Да, можно я попробую, Тимош? Я Ребята, потом тебе давайте отдам. пока не мучается. Знаете что? Мой друг Кирилл тоже надували с родителями с вами. Только как-то не поняла, как они надували. Сейчас, погодите. Надо Какая очень чёрная. сильно. Ребята, в конце видео давайте добавим в них наполнители. Давай, мам. Мам, у тебя на бородышке борода уже выросла. Да ты чё, черная, я надеюсь? Да. Малиновая, кстати, она такая тянучая, лизун. Более тянучий. А мой воды тянучий. Ну и Тимошки тоже. Ребят, давайте в конце видео добавим, то есть не загуститель, а вот это вот, как-то туда добавим там разные пенопластовые шарики. Мне добавить. А то у меня их там маленькие. Тимоша, у тебя есть, а у меня какие-то блестки. Итак, Варюш, давайте устроим соревнование, у кого больше получится пузырь. Давай. Теперь Варя первая. А давайте у кого меньше. Тимош, а ты смотри, как Варя делает, запоминай, как она надувает. Ребята, а давайте Нет, у кого маленький пузырь. Давай, это кто-то была разминка. тыл. До тех пор, пока не лопнет. Мам, Это была разминка. мам, давай так, у кого маленький пузырь, кто-то победил. У меня будет маленький, я выиграю. Давай, У мам. кого маленький пузырь, вот ты хитренький. У кого большой. Ну я хочу, у кого маленький. Вот у меня маленький. Ну, Варюх вся в этом слайме уже. Мам, смотри, а я не весь. Смотри, запоминай, какой у Вари. А я Не лопай, так я не нечестно. лопаю. Я просто Все, лопаю. теперь Тимоша. Ну блин, я не лопаю. Давай еще раз покажу. Не надо. Эй, Так, не драться. покажу. Мам, тут слайм давай там со мной. Иди к папочке. Вау, смотри. Мега! Это мега гамма. Хорошо, у Вари было 3 попытки. Ничего себе. Шарик. А у меня Ничего 10 себе. попыток. Бери. Нет, а у тебя тоже 3. Все по-честному. Варь, забери свой лизун, Слайм. слайм. А у меня рисун. Ну блин. Короче. Ребята, в конце видео точно мы добавим. Варь, покажи ему, как надо делать один разочек, не надувая. Просто как ты кладешь вот эту трубочку? Как ее класть, чтобы надувалась? Так, не драться. Мой слайм расходится. Ну не расстраивайся. На, тебе кусочек я тебе добавлю. Мам, И еще. Забирай все кусочки. Мне не жалко, забирай. Забирай. Вот. Теперь у тебя больше слайма стало. Бать, у меня вообще не надувается. На. Всё. Я не буду помогать, все. Не слушаю. Давай, 3 попытки. Да. У кого же будет больше? У меня я пока что выигрываю.
Первая попытка. Вторая. Правильно, Тимош, тебе, наверное, надо было соревнование устраивать, у кого меньше. Ну вот, держи, держи. Дуй, дуй. Ребят, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Мам, Мы купили мы слаймы в детском мире. мам, Вау. просто смотри, ко мне слайм впереди. И я его вот так раскачаю. Он впереди попадает. Давайте он сделаю такой тортик. Тортик? А я тоже. Так, последняя попытка. У меня? Да. У тебя последняя попытка, Тимош, чтоб надуть. И кто же у нас выиграет? Кто же займет у нас первое место в надувании слайма? Если кто-то выбрает, смотрите, ребят, что я сделала, мам, покажи. Давай покажем. Покажи на камеру. Блин, Вот такая вот. Вау. Классно. Валь, ну ты вообще я. Проказница. Ребят, а может правда добавим вот этот слайм, потому что у меня блесточки маленькие. Мы добавим наполнитель. Да, мам? да, вот такие шарики, как у меня. Да, мам? Давайте будем добавлять наполнители сейчас. Мам! Начали. Итак, ребят, мы сейчас будем добавлять, мам, покажи наполнители. Вот такие наполнители у нас Разные. есть. Да, Разные. Я уже. Тоже Варя будет добавлять туда. Сначала Тимошка, давайте он выберет какие блесточки. Зеленый. Зеленый как-нибудь, давай. Да нет, море. Ты достал зеленое море болота. Валь. Так, ну зубами-то зуб сломаешь. Пока посыпаем. Не подходит. Некрасиво, да, ребят? Смотрите, I love you я буду добавлять. А я добавлю. Что ж ты добавишь? Ну-ка. А разбитое стекло не подходит. Битое стекло. Ну, мне кажется, классно будет. Подойдет. Попробуй. Я не буду рисковать. У нас же это эксперимент, Варюш. Ну. А можно еще, Тиму? Давайте по 2 будем добавлять. Давайте. Добавляйте, что хотите. Хоть все добавляйте. А может? Тебе вот эти хочется? Что ты хочешь? Давай. Кстати, черный-желтый это знак Билайна. Билайн. Надо было тарелочку, мам. Добавляй. Итак, добавляй. Все добавляй, не жалей. Не жалей. А теперь замешивай, Тимош. Варюш, а ты свой давай выбирай для своего. Что на мой? Покатились. Так, не переживаем. Совсем нормальный. Итак, Варюш, давай, И выбирай. я добавлю сначала блесточки. Так, какие что блесточки добавишь. Серебристые. Попробую. Серебристые. Покажи ребяткам блестки. Дай Дай. покажу. Покажи, какие вот блестки. Укатимся. Давай еще что-нибудь туда сыпем. Куда ему? Тимур, да хоть все сыпь. Ты хоть все? Да? Да, мам? Угу. Не жалей, не жалей. Все, Тимур. Мам, давай. Давай, Варюш, Дей, засыпай, не жалей. размешивай. Давай еще что-нибудь засыпем.
Да, как некрасиво. Давай вот эту вот. Я хочу вот такую, чтобы ты добавила. Мам. Ну, пожалуйста. Мне кажется, классно получится. Давай. А может, Тимош, смотри. Тебе Вау, нравится? дай поближе ребяткам покажем. Классно. Давай замесим. Уберем все, чтобы ничего лишнего нам не я не люблю мешало. нас, честно Слайм говоря. попала. Ребят, я, честно говоря, не люблю. Но все равно красиво. Чуть-чуть, чуть, смотрите. Чуть-чуть. Так, что у нас Тимошка там насыпал? Камушки. Я могу Камушки. Просто у тебя какая-то галактика получается. так себе. Как космос. А у меня? У меня галактика Сатурн. Давай, меси, Тимош. А я уже намесила. Вот. Такой как-то непонятный, некрасивый слайм. Вау, классно. А у меня Давайте что-то еще добавим. Давай, добавляй. А у меня звезды. Шарики. Ой, а я тоже что-то добавлю. А, возьми фиолетовые шарики. Я хочу. У Тимошки розовые. Ну, давай добавляем розовые. Я... Ребят, котятки. У-у-у. Меня. Розовые посыпались. Вот так. А чего у тебя так много шариков? Бать, ты тоже дей, не жалей. Слышь? Давайте все лишнее уберем. Так, Вот мы такой еще... кавардак у нас получился. мы еще там добавлять будем. Все, шарики потекли, поплыли, убежали. я хочу. На тебе еще розовые. Забирай, Варюш, Шарики скорее. поплыли. Мам, у Всё, меня хватит, галактика. Вот так вот. Ать, поймали. Мам, у меня галактика, смотри. А меня? Настоящий. Слушай, у тебя вообще прям какая-то волшебные у вас Жесть А получились. у меня не жесть. У тебя жизнь? А у меня там бусинки сыпятся, я не люблю такие. Так, что еще добавить Эй, туда? ребята! У меня Вот, покажи. одни шарики у Мама! нас. Что ты мысла мне показала? Такой Варюшкин слайм Меня побольше надо получился. снимать. Это Ребята. же мой канал, а не его. Во, Вау, слушай, как блестит. Как он блестит у Всё. тебя. Мама, Ребят, смотрите, что Отпускаю. я сейчас добавляю. я не ребят, смотрите, я нечаянно туда смело. Давай, Варюш, засыпайте Тебе еще что-нибудь. много. Ну, папа, потому что у меня космос. Мам, у меня Я что, у меня космос. Смотрите, ребят, у меня космос. Это вообще мои все ингредиенты, понял? А у меня космос. Космос. Тимош, это вообще все мои Вот ингредиенты. такой у нас космос полетился. Космос. Полетился космос. Полетели далеко-далеко. Так, я не понял, где моя упаковка? Какая твоя упаковка? Какая упаковка? Слайма. Слайма. Вон она на полочке. Ждет. Ты хочешь его обратно? Да так, ребятам показать хочу, как он в упаковке. Понюхай. Мам, понюхай, он вкусно Так, пахнет. Варюшин слайм. Там я еще золотые добавляла, мама не снимала. Обалденный слайм получился. Так, у меня будет слайм Сатурн, поняли? Стало, я перепутал и позапутал. Ребят, смотрите. Мам, я не могу обратно слайм засунуть. Конечно, потому что ингредиенты добавила, слайм увеличился. Поэтому ты не сможешь Давайте, его ребят, добавить. его мешать. У Вари был такой случай похожий. Да, уже 100 раз, 2 раза целых. Мама это все выбросила. Ох, вам задание будет пропылесосить все. Да, это мой любимый. Я буду дупарить. Я! По очереди. Мам, сначала я. Сначала я. Мою крышку отдай, мам. Держи. Я добавила синие блески. О, я тоже блестки хочу. Фигушки.
Ну ты уже все, ты же его упаковал уже, свой слайм. Я не Так не считается. Я не пью. Ты не все, ты передумал? Передумал. Тогда клади поближе к вареному слайму, чтобы ребятки видели. А то не видно. Убираем лишние пакетики. Смотрите, ребят. Помогите. Да. Розовый. Помогите открыть зеленый. Попроси Варюшу открыть. Варь, открой, пожалуйста, зеленый. Есть розовый. Ты все, господи. Я сам хотел добавить. Оп! Ой. Погоди, так. Варь, увидишь свою руку. Я вижу там блестки. Мам, почему мой слайм увеличился так сильно? Ой, я розовый. Потому что очень-очень много добавок добавил. Потому что он у меня, знаешь, какой? Последний мой. Эй, не подходит. Общий. Давай. Я тебя заберу это всё. Половинку мне. Половинку мне, а половинку мне. Ну все, сколько тут надо. Тимош, чуть-чуть поближе к вареному слайму. Вот так вот Тимошка у нас прилип. Смотри. Слайм его поглощает. Тимошка поглощает космос. Ребята, смотрите, сколько у меня блесток. А смотрите, Капец. Ну все. сколько у меня. Все, Тимош, мой снимает. Все, твой не. И мой. Ну все. Ну давай покажем, что у Тимошки получилось. Да блин. Какой это мой слайм. канал. Да не твой, не переживай. Космикус. Вот такой Все, космос. убирайте. Так, давай упаковывать, Тимош. А сейчас мы будем снимать Варюшин слайм. Вау. Слайм, иди Сколько там обратно домой. блесток ты добавил? Все, которые были у тебя, да, Варя? Да. А я все, которые были. Смотрите, ребят, сколько блесток. У меня быстро А вот бьёт. еще у тебя еще. Скорее, Варь, лови. А тебе зачем, Тим? Тебе не надо. У тебя, считаю, он черный. Вау. Это галактикус. Галактику. Смотрите, у меня уже был маленький. Вот такой Ну, он галактику. все, все, он пахнет малиной, но он был розовый, а теперь не розовый. Вот такой вот получился. Да. Вот здесь блестка. Фу, на камере. Убирайте, может, Стыдно как. упаковывай. Попробуем его. Обратно засунуть. Никак не лезет. Ребят, Вот такой вот у Варюшки слайм получился. дайте упаковочку. А, давайте начнем. Итак, ребята, вот наши слаймы. Мой брат чуть не захотел сниматься. Дальше. Вот, смотрите. Давай Это- покажем, что у нас получилось. Да, доставай. Да, доставай. Вот такие вот слаймы. Это мой. Давай, Варин. Мама, Вот такой мама, Варюш. Я думала, что ты вот ты труселя сделала. Вот такой у Варюши получился слайм. Это моего брата я уже хочу. Он прикольный, это ягода прям малина. Мам, бери вот тут. Не отрывай, а бери. Вот такой все сыпется из него. Вот Какой-то. такой вот слайм. Был черный, стал немножко зеленый. Зелено-желтый. Темно-зеленый. Ну что, ребят, подписывайтесь на Варюшку ТВ. И ставьте палец вверх. И всем пока-пока. Пока-пока. Я вас люблю.